Чё смотрите? Белый зомби. Да, это как ходячие мертвецы, только очень скучно. Скулка смертная, присаживайся. Присяду, только мне нужно принять снотворное, пока наш храпомонстр не начал нас оглушать. Я знаю, что храплю, но это тихий женский храп. Как будто горилла трахает барсука без его согласия. Хорошо. Я спала рядом с Вайтом почти месяц, и он ни разу не жаловался. Он на героине сидел. Он заснет, даже если камень из почки выйдет. Тоже не жаловался. Я всегда супер